Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Вальтер, и у нас вновь аудио-подкаст. Возвращаемся в замечательный мир сказок. Сегодня в сказках у камина мы отправимся на мельницу. На нашем канале я довольно часто рассказываю вам про разные ремесла, и про мельников, выпечку хлеба мы говорили очень и очень много. А еще мы много говорили про статуты, которые определяли порядок работы мельников, мельниц, порядок работы пекарей и так далее. Все эти официальные требования к повседневной деятельности ремесленников всегда находили отражение и в сказках, и легендах. Так вот, давайте же посмотрим, в каких сказках могли найти свое отражение статуты установления по правилам работы на мельнице. Обратимся к волшебному миру сказок Севера. Устраивайтесь поудобнее и приятного прослушивания. Хранитель мельницы Кварнгуббе. Дух мельницы, хранитель порогов. В гористых, богатых озерами землях Скандинавии протекают бесчисленные реки и ручейки. В прежние времена на порогах строили водяные мельницы. Они считались надежным источником энергии, особенно когда крестьянам требовалось молоть зерно. Там жили кварнгуббе, хранители мельницы, своего рода тамте, обычно обитавшие в домике возле водяного колеса. Подобно своим сородичам на крестьянских хуторах, они следили за порядком на мельнице и за тем, чтобы мельник работал только в положенное время. Если тот, например, пытался молоть ночью или в праздничные дни, старичок-хранитель вцеплялся в мельничное колесо, и механизм останавливался. Как и другие духи-хранители, этот старичок был очень силен. Причины, по которым хранитель мельницы останавливает колесо, могут быть разными. По вечерам ему хочется тишины, чтобы иметь возможность сидеть на пороге и играть на скрипке. Он, подобно Неку, очень умелый скрипач. В других случаях он, похоже, просто вредничает. Но стоит бросить духу серебряную монетку или жевательного табаку, к которому хранитель мельницы очень неравнодушен, как он отпускает колесо и исчезает. Похоже, для волшебного старичка это еще и способ пообщаться с людьми, когда он чувствует себя совсем одиноко. Внешне хранители мельницы тоже очень похожи на тамте. Они выглядят маленькими престарелыми существами в красных шапочках. Часто какая-нибудь черта внешности выдает их принадлежность к роду сверхъестественных существ. Например, один единственный глаз, который располагается посредине лба, или невероятно длинный нос. Вот такая вот короткая легенда. Дух мельницы, хранитель порогов, Кварнгуббе. Старичок с фонарем, что следит за мельницей, следит за тем, чтобы там был везде порядок, чтобы мыши не воровали зерна больше, чем положено, чтобы мельник работал строго по часам, отведенным и установленным во времени. Вот на самом деле очень интересная тема, когда в легендах народов мира сохраняется четкое упоминание о том, что, например, мельнику нужно было не работать в определенные часы, дабы дать людям отдохнуть, если мельница была где-то близко к поселению. И сам мельник и его подмастерья могли отдохнуть, а не работали по ночам, например. Очень интересно, что подобные истории встречаются практически у всех народов мира, и будем, наверное, выискивать какие-то интересные рассказы и вот в этом маленьком подкасте зачитывать или обсуждать. Опять же, предыдущий подкаст был довольно большой, порядка получаса, и как-то статистика просмотров меня не радует. Довольно немного людей его послушало, посмотрело. Но, может быть, просто эта тема еще не настолько интересная для зрителей моего канала. Там. Если не видели, вдруг не слушали, обязательно послушайте. Там мы говорим про волшебный мир Гарри Поттера. Очень интересно. Итак, друзья, наверное,
так как у нас идет месяц октябрь, а это месяц, который, как всегда, обычно посвящается Хэллоуину, самое время почитать разные сказки, мифы и легенды, которые как связаны с праздником, так и не связаны. Обычно как раз вот подобные сказки, как сказки там народов Севера, их в обязательном порядке рассказывали осенью и зимой, в долгие вечера, когда что-то делаешь по дому, а детей надо как-то развлекать. Так что представьте, что вы все мои детки, которых я яростно буду развлекать сказками. Постараюсь сделать хотя бы там десяток роликов, пускай там по 3-5 минут. Может быть, какие-то истории побольше найду и захочу их прочитать или рассказать вам, пересказать в том или ином виде. В общем, друзья, не забывайте подписаться на канал, поставить лайк, написать комментарий, если вам нравится рубрика подобных сказок, историй и так далее. Ну а с вами был Вальтер. Надеюсь, я смог порадовать вас на несколько минут в этот вечер. До свидания.